Так, сейчас мы ведем репортаж с испытательной майданчика аппарата для производства сладкой ваты. Участвуют в эксперименте Елисей Тимофей, Юрий Иванович и Максим Олегович. Так, засыпаем сахар. Что стоим, что стоим? Все, значит, надо включать. Все. Максим, круто. Палочка. Ага. Нормально, не надо выше. Внутри расплавляется сахар и через тонкие отверстия выдувается наружу, нагретый и превращенный в паутину. Его вот только нужно словить палочкой и накрутить. Тима уже испытывает готовую сладкую вату. Ну как, вкусно? Да! Елисейка тоже. Сейчас сахар заканчивается, и мы выключаем для заправки новой порции крути. Все, закончился. На этом мы заканчиваем репортаж. Значит, удачно мы сделали машину. Она работает. Максим. Да, Максим? Вкусно? Все, все помахайте.